Скажи всем привет! Привет. Дашенька вышла в парк под дождем поиграть, да? В веселой игре дождь не помеха. Что ты делаешь? Расскажи. Травку. Травку сорвала. А зачем? Волк там манить. Кормить лол своих? Только, Дашенька, я видела, как они с твоего рюкзачка убежали, пока ты травку для них собирала. А ну, ищи, лол. Ищи их следы. Куда они могли пойти? Бросай. Бросай, травка пусть полежит, подождет. Обтруси ручки. Вот так, вот так, вот так. Ищи следы лол своих. Куда они пошли? Где они могли деться, спрятаться? Куда? В дождь. Где они? Так, одна нашлась. А ну расскажи ей. Вот и я. Вот ты хитрюля. Ты зачем в дождь с рюкзака вылезла и убежала? Там А где же старшая Лола? Следы ищи, ищи следы. Может быть, она туда пошла? Смотри. Мне кажется, вон там кто-то еще сидит. А ну посмотри внимательно. Внимательно смотри. Ищи следы, ищи. вот. Вот это она вылезла высоко. Как же ее достать? Ой, ай-яй-яй, падает, падает. Спасай, хватай. Папа, вот и доза и туя. Хитрюля тоже? Пойдем посмотрим, что там нас ждет впереди. Ну иди положи возле своего самоката, зонтик можешь оставить. Я что-то слышу. Кто это мяукает? Кто мяукает, плачет? Ты думаешь, что это котенок? Кто мяукает, плачет? А ну поищи, посмотри. Поищи внимательно, кто-то очень громко плачет. Ну что? Мне кажется, я слышу плач где-то с этой стороны. Ну-ка, иди сюда. С той стороны давай поищем, посмотри, только внимательно. Давай, давай. Оставляй. Ищи, кто плачет. Только внимательно ищи, чтобы никого не пропустить. Тебе на щечку дождик капнул. Он какой, холодный или теплый? Да, на улице дождь, холодно. Кто же плачет? Что ты там нашла? Кто там? Кто там? Погладь, чтобы тебя не укусили. Гладь. Вот так. Она не настоящая? Это что, кто-то здесь забыл игрушечку? Или это твоя убежала? Покушать принесла. А кисы разве травку кушают? Погладь ее, чтобы она не поцарапала. И как же ее зовут? Как? Тася. Тася? Это твоя? А как она здесь оказалась? Я шла
А пересесу. И всё. Давай пойдем. Идем, наверное, положим ее под зонтик, чтобы она не мокла. Давай. Мать, а чем же ты ее покормишь, если она хочет кушать? Сейчас. Туда нельзя. Чего ты сама бузя? Там лужи, да, скажет Ася, не ходи туда. Дашенька тебе поищет еду. А это Яся, а я и может. А смотри, а я и может идти. А что ты там будешь искать? Дашенька, а мне кажется, Тасю нужно под зонтик отнести, чтобы она не промокла и не заболела. А то придется ее лечить. Под зонтик иди ее прячь. Ну что, все? Спрятала? Ты уже все пошла? Ну все, Дашенька ушла домой переодеваться. До новых встреч!